Привет, малыш. Ты знаешь, как выглядит ежик? Помнишь, он такой маленький клубочек с колючками. Если ты его видел и, может, пытался дотронуться руками, то наверняка ты поколол свои ручки. Так вот, представляешь, у тебя появился друг. Он заблудился. И сейчас у тебя появится возможность стать супергероем и помочь ему. У нас с тобой ответственная миссия. Мы должны найти его и отправить его к маме. Она переживает за своего сыночка, как и твоя мама за тобой. У нас организовалась команда. Ты, я и солнышко. Я буду вести тебя, слушай мой голос. У солнышка есть для тебя подарок. Это чудо-фонарик с его лучиком. Ты здоровый и крепкий малыш, и мы верим в тебя. Ты справишься. Я знаю, где ежик. Представляешь, он скушал волшебное яблоко и стал маленький. А был ветер, и он подхватил его и унес. А ты вдохнул его, и теперь этот ежик живет в твоем горлышке и мешает тебе глотать. И поэтому ты кашляешь. Он щекочет твое горлышко, и у тебя от этого идут сопельки. Давай спасать его и тебя. Сейчас солнышко светит на тебя, и ты уменьшаешься. Бери фонарик, ты ж помнишь, он волшебный, и иди в свой ротик. Найди ежика, он там в твоем горлышке. Проходи, только не напугай его. Свети на него, видишь, он весь дрожит, и тебе хочется кашлять. Поэтому давай, покажи ему на выход, пускай он выходит. Видишь, он сейчас выйдет. А ты возьми, посвети на свое горлышко волшебным фонариком, на свой носик, на свои сопельки, чтобы их больше не было. И теперь тебе легче дышать. Вся твоя хворь ушла. Ты сам себя исцелил. Тебе помогло солнышко. И ты герой. Ты спас ежика. Теперь выходи из себя. Ты еще маленький. И видишь, ежик тоже. Попроси солнышко. Пускай оно посветит своими лучиками на тебя. И сейчас ты возвращаешься в свои прежние размеры. И ежик тоже. Отныне ты здоров. Ты исцелил себя сам. Ты крепкий ребенок. Ты супергерой. Волшебный ребенок с большой силой. Ты можешь все. Теперь, когда вдруг тебе захочется покашлять, ты будешь вспоминать ежика, и у тебя есть волшебное оружие, которое помогло тебе исцелиться. Ты будешь вспоминать про фонарик, которым будешь светить свое горлышко. Будь здоров!